Выборы 2020. Аль Капоне, либералы, лжецы, дураки. Во время сухого закона у публики не было особых сомнений в том, что Аль Капоне был гангстером, убийцей, вором и так далее. Однако, хотя доказательства были, так сказать, на виду, правительство изо всех сил старалось привлечь его и осудить только за уклонение от уплаты налогов. Тем не менее, его сторонники клялись, что он невиновен и просто бизнесмен, живущий капиталистической жизнью. Эти сторонники, в том числе местная полиция и политики, поклялись в чистоте его характера и поведения. Для них он мог быть президентом торговой палаты. Любой, у кого есть совесть, знал, что эти сторонники впадали только в два возможных образа – лжецы или дураки. Аналогия с Капоне бандитом уместна в отношении нынешней доктрины преступной деятельности в отношении выборов 2020 года. Одна сторона, демократы, пытались украсть выборы, но не понесли никаких последствий. Опять же, хотя доказательства у всех на виду, немногие демократы и, вероятно, большинство республиканцев притворяются, что все в порядке каким-то волшебным демократическим способом. Другая сторона, большая группа республиканцев, консерваторов и небольшое количество юристов, верящих своей присяге, отчаянно пытается убедить лжецов или дураков в их глупости. Они терпят неудачу в своих попытках. Дурака убедить непросто, а лжеца убедить невозможно. Большинство демократов в первую очередь лгут. Эти головорезы 4 года пытались избавиться от Дональда Трампа. Они знали, что должны это сделать. Но, подобно Капоне и его гангстерам, демократы и их соадъютанты, Вашингтонское болото и злоумышленники из СМИ будут лгать, совершать глупые походы или праздно цитировать какого-нибудь отца-основателя, не имея ни малейшего представления о том, что повлияло на избирательное право и его отношение к республиканскому правительству. И они всегда должны помнить, что Капоне умер от сифилиса, социальной болезни номер 1 того времени. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, если хотите. Спонсируйте. Ставьте лайки. Или дизлайки. И обязательно комментируйте. С вами были роботы Яндекса. Ермин. Алена Филипп. и Оксана. А также вся команда делового мира.